Ну что же, дети, слава Богу. Благословляю этот брак на вашу общую дорогу. Беда не вступит. Впрочем, как не сложится судьбы веления, и Божий промысел решит, сие мое благословение вас от разлуки защитит. О Боже правый, мама мия, аллилуйя! Поздравьте же друг друга поцелуем! Потрясающие. Я на миг растерялась, думаю, может, мы вообще не в России, не в Москве, а где-то там, может быть, в других жарких странах. Вы такие горячие, вы такие страстные, вы такие влюбленные, вы счастливые, вы красивые, вы любимые нами. Я вас очень-очень-очень рада. И первую свадьбу встречаю. Все время у меня слезы. Но когда перед нами стоит вот сплошная чистая любовь, это такой уникальный, волнующий момент. Дорогие мои, две банды, два огромных клана сливаются в один. Это уникальный момент. Я счастлива, что такие замечательные семьи собираются в большую семью. Я желаю вам любви во всех ее проявлениях. Будьте многогранны, как ничего не могу сказать. Спасибо вам за то, что вы такие классные. Я вас люблю. Я желаю вам красивейшего пути, наполненного счастьем, любовью и благополучием. Хочется пожелать вам в этот день массу эмоций, которые вы будете беречь в своих сердцах долгие-долгие годы. Я желаю, чтобы вы жили в дружбе и согласии, чтобы у вас все получалось. И благодаря всем вот этим красивым, интересным событиям в жизни, вот все, что с вами происходило, вы пришли к тому, что сегодня вот случилось с вами то, что вы наверняка оба ждали всю свою жизнь. И я вас очень-очень люблю, рада за вас, поздравляю вас. Я желаю, чтобы вся жизнь у вас была тоже очень яркой, красочной. И чтобы вот такие подарки судьбы, как ваша встреча, в вашей жизни происходили часто-часто. Все больше и больше. Вот было желание встретить вот, судьбу свою, да? Оно исполнилось. Пусть другие желания тоже исполняются, также вам на радость. Вот. Я вас очень-очень люблю.